изданы в 28 году. Там в Химках, в Солнечногорске и в Зеленограде, вот здесь проведены генеральные планы поселка с указанием, вернее, населенных пунктов, с указанием первое, улиц, номеров домов и что там построено, и сколько там, в общем-то говоря, как проехать, как пройти. У нас же здесь ни в администрации в Менделеевской, ни здесь не видно ни номеров домов. Вся улица Институтская, например, заштрихована и обозначена, это штриховка коренная реконструкция. Что такое коренная реконструкция? Так вы сначала пост... покажите, что там существует, какие там дома существуют по номерам. Вот тут сказано, что 3, 5, 8, 7 и 9. Совершенно верно, совершенно верно. Но что будет построено вместо этих домов, не указано на этих самых планах. Ни площадь 9 -этажек ни высота этих девятиэтажек вообще ничего Также это не это, указано, что, указано, это что такие просто напросто как вот на чертежах машиностроений строений наносят э, штриховку в разном виде так и здесь вот на этих самых планах нанесена такая же самая штриховка не более того таким образом можно потом манипулировать вот этими самыми площ э, застроечными площадями в какую угодно в какую угодно сторону теперь дальше смотря на этот самый План в администрации, я заметил, что, в общем-то говоря, вместо дворца культуры, в котором мы сидим, там написано «школа». Вот вам и все. Вот вам и приехали. Таким образом ясно, ясно что, что, что те разработчики, которые, в общем-то говоря, разрабатывали этот план, на месте, на, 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 на поле не были никогда. Они не смотрели, что стоит на, в настоящее время а только лишь, в общем-то, наверное, с высоты этого самого космических или э э э съемки поставили на, на этих самых на квадратиках свои значки. Больше ничего. У меня есть предложение. Никакого, поскольку это не какой не генеральный план, это только лишь сказки, которые можно будет можно будет, в общем-то рассчитывать, если будет финансирование, понимаете? Какое финансирование? Какое государство будет финансировать вот эту вот, вот эту вот прекрасную картину, которая там нарисована? Кто будет строить, кто, на, каких, на каких деньги будут строиться эти самые очистные сооружения и все прочее, что тут нарисовали? В принципе, о финансировании ничего не сказано. Источников тоже нет. Это коммерческое строительство будет. И неясно ясно. Вот жильцы, кстати говоря, кстати, извините, забыл. Улица Институтская содержит 21 дом. 20, точнее, жилых домов. Хорошо. Хорошо, согласен. Вычтем 5 домов, которые, в общем-то говоря, это еще хуже, чем, чем я предполагал. Вычтем 5 домов кирпичных, силикатного кирпича, которые стоят очень долго и очень крепко. Из 25 домов остается 20 домов этих самых панельных панельные дома 60 квартир. Вот у, умножим 60 квартир на 20, 1200 квартир. Где? А вот в этой вот самой газете, которая была раздана Менделеева Бесник, там написано, что только 900 квартир будет, в общем-то говоря, построено на этих самых землях. 900 на трехкомнатных по 100 квадратных метров. Сколько будет квартир, вообще-то говоря, построено? Не, не ясно. А жителей, как я вам сказал, вот в этих домах, э, в общем-то, 1200, 1200 квартир получается по э, поправке товарища в вот этот У меня все. В принципе, это, это не план генеральный. Это, в общем-то говоря, ну, непонятно. Что пару слов. Дело в том, что сегодня не, не проект э, рассмотрения застройки, а проект генерального плана. И в принципе в нем допускаются ошибки. Для этого он представлен на всеобщее обозрение, для того, чтобы корректировать ошибки, даже э, если которые там появляются. Давайте выступят те, кто еще не выступали. Просто Можно выступать. Вопрос. А собрание сегодня. Сейчас закрыть собрание слушание и Нет, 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 они работают слушание и Все в рамках закона. Хотя бы Дело в том, что это не собрание, это публичные слушания. Они назначены постановлением. то вы можете высказать свое мнение по поводу предлагаемых проекте площадок. Все, кому не интересно, могут, в принципе... Просто есть люди, которые готовы высказаться. Давайте вот получим. Здравствуйте всем. Меня зовут Максим Кондратьев Михайлович. Вот. Я как я живу здесь, в этом поселке, адрес Пионерская. Так, от молодежи хочу сказать, что, ну, я от себя конкретно, если говорить о развитии поселка, то я за, потому что уже живу я 26 лет, и развития поселка никакого нету, как ни баскетбольных площадок, никаких развлекательных для молодежи совершенно их нет. Молодежь просто прогибает, просто прогибает. Она ездит в Москву, но согласитесь, согласитесь, что в Москву это не вариант ездить. Нужно здесь как-то организовывать всю эту структуру. Все, и я хотел. Природы. Спасибо. Климов Юрий, Куйбышев 16. Куйбышев 16. Я целиком согласен, что план нужен. Обязательно нужен. Нужен план развития и рабочих мест, и культурной массы, всяких заведений, и спортивных площадок, и зон отдыха. Но то, что здесь вот эти картинки представлены, они, в общем-то, не отражают представление. Я не мог получить информацию на сайте, поэтому я предлагаю признать сегодняшнее сборище профанации и некий пародий на обсуждение. Я, я просто эмоционально может, высказал, да, собрание здесь все люди уважаемые, естественно, по форме, Информации было сказано, я присутствовал на предыдущем собрании. Значит, были заданы вопросы, ответов не было получено. Значит, идет полное игнорирование мнения инициативных групп, которые присутствуют здесь. Значит, это не относится к выступлению. Я, я высказался к тому отношению, которое тут видно просто. Люди проталкивают свои решения, которые им выгодно. Правильно, проталкивают предложение чтобы вся информация нормативно-правовая, по планам развития, по э, конкретным всем участкам, которые все вопросы были, были отражены обязательно на сайте э, э, поселка. Хорошо. Должно быть время. Не все люди смогли ознакомиться с Значит, предлагаю перенести в удобное время. Четкие. Я предложение с вашей стороны вам То есть есть предложение перевести, перенести слушание на более позже слов пользоваться... тогда все вопросы будут. проговорены Я уже говорил, не это промежуточные. Я э, хотел бы узнать, э, э, в вот, генеральном промежуток плане учитываются при строительстве этих домов, которые будут вместо леса стоять, учитывается ли мощности нашего, наших котельных, наших труб и наших коммуникаций? да, да все будет рассчитано, конечно. Я да, понимаю, если, если, у нас, у нас сейчас, если у нас сейчас нет вот этого нет, напора воды, отопления, а, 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 на и так далее. инфраструктуры полностью с расчетом на те площадки, площадки, которые... А где не На схеме инженерных сетей, она вот а у вас первая здесь. Вот на стенке можете смотреть, она Ну, в общем, я, я, не знаю, я вам против по все вот это домов, вот это лесо. Я категорически говорю. Дело в том, что сегодня, еще раз повторяю, публичные слушания проходят не по вопросу застройки, а по принятию генерального плана. Сегодня... Вот... Поздняков Александр. А, вы знаете, вот здесь много говорилось про лес, который у нас находится между вот, Выбышево и Институтской. Вы знаете, этот лес весь переросший, говоря на, язы на языке не не надо, Не надо. Лес, который заваливается. Другой, другой вопрос, что если обязательно, если вы что-то вырубаете, вырубили два, одно дерево, засадите два. То есть об обязательно обязать застройщик, кто, кто будет выпиливать. То есть также высаживать лес. То есть высаживать деревья на, на территории поселка и делать такие же парки создавать. Это вы будете создавать? Нет, это, это, не это, не это я считаю, что как бы надо, наверное, обязательно застройщика. еще раз повторяю, сегодня публичное слушание по вопросам генера... проекта генерального плана. Вы знаете что, вот сама постановка, да, и само вот это вот повествование, оно... А, Бокова, вот Васильевна, Пенсионер, живу по -пионерской. Если бы начали с того, что это даст каждому из нас, что будет решена жилищная проблема, поселке. Сколько будет стоить это жилье? Что это за жилье? Государственная эта программа или это вот такая вот местная? И тогда, есть ли деньги на это или нет? То есть каждый из нас должен будет сидя здесь почувствовать, да, это будет здорово. Каждому из нас это будет хорошо и поселку тем более. А начали с того, что обрушили на нас поток информации, причем говорили тихо, я, например, почти ничего не разобрала. Не знаю, как многие из вас. Может, у вас слух лучше. Но обрушить такой поток информации, схемах... Я учитель математики. Я знаю, как со схемами работать. Вот такой вот обрушить на людей. Вот пришли здесь люди, сидят. И что вы поняли? Что вы поняли? Почти это, знаете, как в сказке. Понял, Ванюшка, понял, бабушка. Что ж ты понял, Ванюшка? Да ничего не понял, бабушка. Вот и так, мы сейчас... Что это даст поселку? Что это даст? Как? Будет решена жилищная проблема в поселке? Таким образом, будет решена? Что это будет за жилье? Сколько оно будет стоить? Кто его сможет купить? Если это все сделают, если это все сделают, то кто может воспользоваться этим жильем? У нас есть даже личная проблема в поселке стоит, конечно. И старые дома, и прочее. Так люди должны уйдя отсюда, прежде чем преподносить этот план. Надо сказать людям, люди, если мы это сделаем для вас, то вы получите вот то, да, то-то, давайте учтем ваше мнение, ваши пожелания еще по поводу этого плана. Этого нет. Вот нам его преподнесли, выложили в таблицах и Разбирайтесь, понимаете, как хотите, так и понимаете его. Нравится вам такое, такая постановка? Вы поняли что-нибудь? А потом, где молодежь, которой нужны квартиры? Где она? Мы пенсионеры уже где-то осели, у нас уже что-то есть. А молодежь, которой нужно будет это жилье, сможет она его купить? Что это будет? Кто получит в этих домах вот, муниципальное жилье? Кто получит? Сколько получит? Сколько? Так вот с этого надо было и начинать. Вот об этом и надо было говорить, а не нам вот эти вот таблицы, которых никто ничего не понимает. А потом я просто поражаюсь, люди, которые представляли компанию, сидели разговаривали, как будто сами с собой. Вот это, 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 что там такое? это, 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 Ваши совещания сейчас будут учтены. У нас в 15 часов 20 минут будет повторно вот эта программа рассказываться. Мы сейчас... <соединясь> ну, возможно, вы еще раз послушаете, будет понятно. Вот извините, что... Алло, ага! Карзанов Игорь житель. Ну, как эти Публичное слушание. Ну, они должны быть содержательными. То есть, чтобы люди... Если значит, председатель Совета депутатов Земского Борис Геннадьевич не читал этого генерального плана, ни строчки, то что говорить я вот так о 10 тысячах жителей нашего значит, поселка? Я предлагаю конкретно администрация распечатать не на сайте, который был включен за один день, я вот так вот до, до этого слушания, а распечатать этот генеральный план и в почтовые ящики каждого дома, значит, я вот так, бросить этот план, чтобы люди тихо, спокойно, тщательно изучили, значит, я вот так, этот генеральный план, несли свои замечания, предложения. Потом все это было собрано, да. проанализировано, значит, учтено, это? и это? потом Какие я вот так, деньги? Какие деньги? Деньги скидел, но ну, найдут Какие они это? на эту распечатку. Это что что и чтобы этот план висел не в администрации, значит, а в каждом документе значит, у жителей нашей поселки. И еще одно замечание. Уже... А, да. и еще одно замечание по плану. Я не знаю, что делать, а там, что будет, если мы вырубим леса и так далее. Плохо будет, конечно. Но если даже не трогать вот эти вот леса, которые у нас есть, мы же отдохнемся просто так. Вот. Кто-нибудь, я вот так здесь на плане, э, скажем, автостоянки. Скажите, я вот так, мы же как задохнемся, все я вот так, если ничего не трогать даже. даже если мы посадим еще леса, то мы все равно задохнемся, я вот так здесь, Потому что машины стоят уже значит, везде. И на газонах, и на тротуарах, и на это, скоро на крыше я вот так буду, я вот так стоять. Машины. Ну, где вот в этом плане хоть место в я вот так вот соберем деньги, что-то сделаем. Вот такие есть выделенные да? места. Эту проблему решать. Места Нет. Вот здесь, территория. Нет. Вот здесь Где? территория. Где? Покажите, что гаражные строительного, строительного комплекса предусмотрены. Все, спасибо большое. Вот такое предложение. Это трудоважие. многоэтажные гаражи. По вопросу положить в каждый почтовый ящик, к сожалению, этот проект очень информационный, очень большой объем информации. Доска объявлений. Нам ее положили, не надо верить, надо утрировать. Правильное замечание. Буклете, к сожалению, невозможно выпустить по генеральному плану целого городского поселения. Нет, ну можно это опубликовать. Например, в, в местные с выжимки из положений. А это насчет да, буклетиков. Да. Это же вот сейчас мы обсуждаем. И на сайте есть. В чем будут и где будут жить дети. Смотрите, да. Найдите деньги на вот этот буклетик и самым подробным образом, сказать, я вот так, изложил все вот эти вот черточки и все эти квадратики, которые были сделаны. Только после этого, сказать, я вот так, 10 тысяч могут прочитать, понять и сделать я вот так свои конструктивные замечания. Да, не могут. Могут не прочитать, а Схема. А, вы знаете, по поводу общественных слушаний у нас сейчас проходит, да? Но, насколько я поняла, вся земля, на которой предполагается будущее строительство, она уже в собственности у кого-то. А мнение собственника спросили, вообще есть и это мнение или нет. Вот я купила, предположим, участок, где вот лес около дома 16-18. А меня кто-нибудь спросил, что там дома, дом будет строить, не будет. Так это стро... собственники строят. это да подожди, может быть, собственник завтра возьмут и передумают. Да. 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 Вот мне, меня первое слушание действительно пропонация. Я нет, считаю, мы вас спрашиваем, ваше правильно. мнение, если вы собственник, пожалуйста, свои предложения, мы учтем ваши. Мнения. Какие вы предложения? Вы собственник, вы собственник. Викция сплошная. Для сначала собственнику отдали землю, чтобы он строил, а потом у жителей спрашивают, вы согласны или нет. Что значит о чем? А именно об этом «Да. идет речь. Вот надо... сегодня как раз и происходит встреча собственников. Где жительница поселка генерала Светлана. Вот да? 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 да. просто информация к размышлению с сайта. В в 2012 году из аварийного жилья переселены Задумайтесь, аж 6 семей. Вот это вам, так сказать, информация к размышлению о том, что это собираются пола. делать инвесторы, да, и что будет вообще, так сказать, вместо домов сносимых. И где вы будете? Я одну фразу скажу, Олег, подожди. Когда прижал телевидение, вот госпожа Кошелева сказала так, вот идем, да, нам надо сейчас, я дословно ваши слова передам, нам надо сейчас вот этот план. Вот нам надо сейчас этот план быстренько протолкнуть, а потом мы будем вносить изменения. Вот что страшно, что потом мы будем вносить изменения. Здесь прозвучало, что мне в администрации показали документы, отчетные по генеральному плану. Я познакомился с техническим заданием и ответственно говорю вам, что в администрации мне были показаны промежуточные документы не окончательного, а третьего этапа работы по разработке генерального плана. Окончательных документов не было. Я не случайно задал вопрос представителю разработчиков, закончился ли у них муниципальный контракт. Они сказали, закончен. Почему в администрации нет отчетных материалов, предусмотренных техническим заданием по четвертому этапу работы. Это положение о территориальном планировании, текстовый документ, и четыре карты, одна из которых называется не так, как вывешена здесь. Этой карты вообще в ТЗ нет. Значит, по ТЗ разработчики должны были передать в администрацию пять печатных экземпляров документов по генеральному плану. Сейчас выступал Борис Геннадьевич Земсков. Даже местно в Совете депутатов не видели ни одного экземпляра. Это значит, вообще возникает мысль о том, что не поработать ли здесь следствию. Муниципальный контракт закончен, деньги заплачены, а отчетных документов нет. на этом основании, на основании этих слушаний. Вы услышали, да? Семь с половиной миллионов растратили. Четыре. Рязани исчез. Никто никуда не исчезал. Где эти мальчики? Есть желающие выступить еще по вопросам проекта генерального плана.

я, в принципе, за строительство, которое нацелено на жителей, на коренных жителей Менделеева. Это социально ориентированные У программы.